Парень сосед кричал, что ему ногу придавило. Он сам ее не мог стянуть. И там у него стекла в ноге были. Порезаны ноги. И он ее сам не мог стянуть. А у него плиты в доме вот так сложились. И он как раз в уголку находился. Это чудом спасло, что он в коридор вышел. А если бы находился в зале или в спальне, то все бы. Разрезало бы пополам. І чуємо летить. Десь перший вибух, десь далеченько, а другий це, чуємо над нами. Як шарахнув на двері, перший поверх зразу від лісниці. Ліс,